Давным-давно жили в одном селе мать с сыном. Мать рушники ткала, а сын на печи лежал. Евменушка, косари косы правят, в поле собираются. Эх, не видали. Если бы косы, то сами косили. Евменушка, кузнец плуги ладит. Ну и пускай ладит, коль ему не лень. Вот если бы плуг сам землю махал. Матушка, есть хочется, испеки хлебушка. Весь хлеб у нас вышел, Евменушка. Осталось только зерен горстка. Батюшкино наследство. Наказывал он беречь зерна пуще глаза. Зерна-то волшебные. Волшебные? А в чем их волшебство, матушка? Не знаю. Не успел сказать, батюшка. Пойду к мельнице, решил Евмен. Из волшебных зерен тот-то хлеба будет. Батюшку Евмен. Он зерна зря по сторонам не разбрасывал. Мели, мели! Смолоть эти зерна не мудрено. Да и с такой малости, что намелишь. Ты что? Почему не мелешь? Зерна-то у меня волшебные. Так-то оно так. Да как бы силы их волшебные нечаянно не загубить. В чем же их сила? Об этом спроси у поля отцовского. Долго ты шел ко мне, Евмен, к полю отцовскому. Тосковалась я по людской ласке. Плугу острому. Всегда трудно. Без коня поле не вспашешь. Будет он тебе помощником. Борозду к борозде ведет Евмен. Вот и поле вспахано. Thank you.
упорно волшебные. Сеять их надо в землю мягкую, теплую. Зашумело поле спелым колосом. Евменушка, беда! Бросился Евмен в огонь хлеб спасать. Сам ведь поле пахал, сам сеял. Унеслась гроза, краше прежнего поле отцовское. Колос к колосу. А матушка уж Евмена дожидается. Хлебушком, Евмен, что из зерен волшебных. Спасибо, матушка, за науку. Понял я. Все волшебство в труде. Трудом чудеса рождаются.